Зіставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який недавно повернувся з поїздки до Києва, 5 липня поїде до Москви. До слова Орбан зустрівся таємно у Києві із генералом Залужним. Тому не виключено, що Москві буде послано меседжа. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на джерело в уряді Угорщини. Орбан збирається їхати разом з міністром закордонних справ Патером Сіярто. Після повномасштабного вторгнення Сіярто відвідував Росію понад п'ять разів. Журналісти відправили запит та коментар до Прем'єр-міністра Угорщини, але відповідні поки не отримали в Орбан відвідував Москву у вересні 2022 року, коли віддав шану на похоронах колишнього президента СРСР Михайла Горбачова. Як повідомляли українські новини, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував президенту Володимиру Зеленському припинити вогонь та розпочати переговори з Росією. Відповіді на його заяву в офісі президента заявили, що вислухали Орбана, але у України є свій план встановити мир у державному департаменті США. Заявили, що Сполучені Штати та НАТО під. Тримує лише одне рішення щодо закінчення війни в Україні вихід Російської Федерації з території України. При цьому у відомості підкреслили, що будь-яка країна, яка має вплив, повинна докласти усіх зусиль для того, щоб Росія повністю вийшла з України. У той же час 12 ініціатива, які озвучував Гордон, виглядають цілком правдивими відтати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези. Російського мирного плану, який глава МВС РФ привіз у США Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контролі над демілітаризованою 100 кілометровою зоною вздовж Дніпра прам до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік. Озброєння, зокрема, Україна не зможе мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія США китай єс Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої діяльності. Його має підписати Україна. Украина, параллельно с цим, разведник Швец подает такие инсайды. Ну, начну с таинственных. По имеющейся информации, вчера с блиц-визитом Вашингтон, огруг Колумбия, прибыла, по крайней мере, Троица в составе Кулеба, Ермак и Умеров. Они провели несколько часов в Вашингтоне. Затем Ермак и Кулеба убыли в неизвестном направлении, полагаю, что в Киев Умеров остался в Соединенных Штатах. Вчера же, то есть на каком фоне это происходило, вчера же, как известно в Киеве побывал Орбан. Я бы не сказал, что это большой друг украинского народа и украинского правительства, скорее наоборот. Но что делать, это представитель государства, которое будет председательствовать в ЕС в течение следующего года, вернее, текущего года. Ну и вот такой блиц-визит. И, насколько я понимаю, в ОПЕ Ермака испытывали по этому поводу глубокое удовлетворение по тому, как это было организовано. Организован, как свидетельствует поступившая информация. Этот визит был, опа, Ермака и лично Ермаком. Ну и, видимо, Ермака, эти результаты этого визита удовлетворили. Что, с моей точки зрения, не странно и не должно быть странным, потому что козыри Кремля, они, несмотря на видимое разногласие, всегда найдут общий язык. Итак, близкий визит Ермака. И кулебы к сумеровым Вашингтон. Чем он вызван? Тем более, что там, в Киеве, в это время находился Орбан. Вполне возможно, что это были какие-то синхронные события, связанные с одним и тем же, с главным. А главное событие произошло 26 июня этого года, совсем недавно, и его связывали с визитом в Соединенные Штаты министра внутренних дел России Колокольцева. Uh, вот по поводу этого, вообще все события, которые здесь происходят, почему я назвал таинственным, потому что ну, нет полной информации ниоткуда о них, uh, в частности, близ визит Ермака, нигде в печатном виде и даже в теле и радиоэфире по этому поводу ни слова. По поводу визита Колокольцева тоже много неясно. поэтому, дорогие друзья, если у вас появится информация, которой тут не хватает, просьба сообщить, мы должны распутать эту головоломку. А пока головоломка следующая. Из того, что имеется, Колокольцев прилетел на борту, как говорят, российского самолета в Соединенные Штаты. В другом сообщении в Нью-Йорк. Это две разные вещи. Соединенные Штаты и Нью-Йорк. Очень важно. Для участия в сессии министра внутренних дел, государств, членов ООН. Он встречался там с главным человеком, заместителем генерального секретаря, который курирует эту работу, с министрами иностранных дел, государств, членов организации. Но самое главное, как об этом говорили неофициальные источники информации, причем я не могу сказать, что они 100% могут, могут восприниматься как совершенно правдивое или достоверное. Колокольцев якобы также привез с собой письмо от Путина. Это был российский план мира для Украины, который предлагала Россия в очень неофициальном порядке. Вот он приехал для того, чтобы передать это письмо не Организации Объединенных Наций, а американцам. Повторяю, это произошло 26 июня, он прибыл, ну, когда он передал американцам, он же в тот же день, может, 27-го, вообще вся эта встреча в ООН, она происходила два дня, 26 -го, 27 -го. При этом, значит, вот, вот загадка, на чем он прилетел, опять-таки это важно, потому что если его привезли на самолете кремлевского авиаотряда, а мы знаем, что в это время... Это документально подтверждено фотографиями, это в письменном виде, свидетели были. Другой, еще один самолет, точно самолет из Кремлевского отряда, два дня стоял на стоянке в стороне, так, загнали его, где он находился рядом с самолетом Трампа, личным самолетом. А, так вот вопрос: значит: Колокольцев под санкциями. Он не мог разли... летать, скажем так, в Вашингтон, а потом из Вашингтона лететь еще куда-то. То есть, по логике вещей он должен был прилететь в Нью-Йорк и оттуда же улететь обратно. Тогда вопрос второй. А что делал другой самолет рядом с самолетом Трампа два дня? Или же это один и тот же самолет болтался туда-сюда? Короче говоря, это очень важно, потому что одно дело, когда одно таинственное событие. Колокольцев привез таинственный документ правительству Соединенных Штатов из Кремля. Само по себе сенсация, очень важно. Но если в это время еще какой-то самолет прибыл для того, чтобы постоять на дальней стоянке аэропорта Даллис, Вирджиния, неподалеку от Вашингтона, то это еще тайна большая. Тоже вопрос. А что он там делал? Ну да, так что наблюдаем, господа, следим за этой информацией. Так вот, значит, передал Колокольцев эту, это послание, это так называемый проект мира, 26-27. Если действительно он передавал. Ну, есть свидетельство о том, что да, он его привез. 26-27. 28-го 28 он был у меня. Я не ручаюсь, что это точная копия того письма, но мне передали 28-го это мирный план. Для Трампа, то есть мирный план Путина для Украины. Я его почитал, вы, наверное, слышали уже его положение из источников в Украине. Я поинтересовался, приложил несколько дней усилий для того, чтобы установить, откуда это документ. И подлежит ли он тому, чтобы я его осветил и озвучил в своем эфире? Информацию, которую я получил, что якобы, вот именно то, что я получил, источник опа опа, Ермака, как она туда попала, Произведено, произведен этот документ там, или это и есть тот же самый план коллеги Колокольцева, неизвестно. Но то, что я услышал потом, как план Путина, переданный Колокольцеву, это я услышал из украинских каналов, значит, вот я получил то, то же самое. Они а слово-слово, но вкратце скажу, там вроде бы много российская страна готова оставить, она готова оставить, уйти из Запорожской, Херсонской области, требует себе весь э, Донбасс, Готова Крым поставить под двойное управление, совместное управление. И, по-моему, там даже речь шла о том, чтобы сделать полуостров деми... демилитар... Демилитар... демилитаризованной зоной. Затем стопроцентная демилитаризованная полоса вдоль э, Днепра. И самое главное, самое неприятное, Украина должна стать не блоковым государством, никакого НАТО. Фактически должна быть разоружена. Ну, там 350 тысяч армии внут... э, мирного времени, 125 самолетов не больше. Короче говоря. Это было лучше, чем Версальский мир 1918 года для Германии. В том смысле, что значит, Украине что-то все-таки оставляли. Но очень похоже на Версальский мир. То есть вот контрибуцию, чем лучше был Версальского, контрибуцию на Украину еще не возложили. Что сделали в отношении Германии, которая потом привела к контрибуции к власти Гитлера и к последующим событиям. Но такой царский подарок. Значит, возвращаем вам обратно в ваши же земли, Херсонскую и Запорожскую. Ну и я так очень полагаю, что соответствующие переговоры, я не уверен, повторяю, я не уверен в аутентичности именно этого документа, который я получил, который озвучен в информационном пространстве в Украине, но какие-то планы, видимо, мира есть, и, видимо, с этим и приехал Орбан в Киев. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.